Курение вредно для здоровья. Колумб Америку открыл великий был моряк, Но заодно он научил весь мир курить табак. От рубки мира у костра раскуренной с вождем Привычка вредная пошла в масштабе мировом. Минздрав предупреждает Курение – это яд Минздрав предупреждает Минздрав предупреждает О, Колумб! О, Колумб! А он, который Христофор не бегал, что творил Немало утекло с тех пор Дым сизы наших сил Нам слаще аромата рос Табачный перегар А в дыре том инфаркт, склероз Рак легких тикотар Минздрав предупреждает Курение это яд Минздрав предупреждает Минздрав предупреждает Акалум! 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 Ни чем не виноват! Я лично бросил, не курю, я бодрый, полон сил, родной Минздрав, благодарю, что он предупредил. Куресик, извини меня за грустный каламбур, куренью с нынешнего дня объявим перекур. Куренье это яд. Предупреждает. А передупреждає. А Аколом! Нічому не дим не виноват! Вот. Так, да, знімайся. Резервуар, дизельне паливо. Да, так что ні? Опять дизельне паливо. 92-й. 95-й. І обичні 95-й. Курили вони от тут. Офігеть, так? Да? 5 метрів реально від, від резервуарів. Так, да, в принципі, так же само, як на заправка. Так, Добро. добро. Таке питання, власне, запросити можна курити? Тут не можна? — Там бочки, Там бочки, так? А чого ви дозволяєте працівникам ГАІ дозволяти собі таке курити на території? Біля самих резервуарів, де стоять бензин, яке виїзд. Вони перше стояли десь пів часа і всі там курили. Таке саме, у центрі було на заході, ми це питання, вони звідти вже втекли сюди, от за місто, і, і теж курять біля самих резервуарів. И я знаю, что на территории заправки Там да, не можно, можно... Ну, за территорией заправки, да. за на территории заправки курить с да. Ну, да. люди, тут пары э, да. да. бензина идут, просто, а мне а просто интересно получить, можно курить, может быть, нет, может, не, может. не может. Может. Ну, все, Всем привет, опять мы наблюдали только что с вами картину, там на ролике будет видно, значит, инспектора стояли здесь на заправке, курили, да, у них такой сходняк был, тут три машины, куча народу, вот они несут службу. Я согласен, надо выпить кофе с утреца, но что-то это кофе у них как всегда затянулось. Э, та же фигня произошла, как и на Гагарина, на той заправке Захид. Э, значит, стояли возле резервуаров, они опять курили, блин, тут, недалеко буквально, блин, то есть... Наверное, не дошло до них с первого раза, что вот на заправках не курят. Дальше они вот стоят, курят, короче. И ответа еще мы не получили по поводу написанного заявления э, про то, что они тогда курили на заправке. Видите, они как сделали, блин. Сейчас на Гагарина их тогда натянула, наверное, начальство, сказала больше там не появляться. Они решили перебазироваться на Магалу. Это две заправки тут захит есть на Магале, как в сторону Баян ехать. Ну, так что, ребята, делаем выводы пофигу им все. Наверное, пока не ебнет заправка, они не, не угомонятся. Сто процентов. Все, всем пока.